Привет, друзья! С вами Лесной Житель. Внимание! Новый год, а это значит новое приключение. Сегодня в планах поход до лесного домика, посидеть, попить чаю, отдохнуть. Но отдыхать, прихожу я вам, уже не приходится. Снега, по самые бубенцы, так скажем. Но тихонько, медленно добираемся. В рюкзаке у меня уже подо мной сложена курточка. Я ее сначала сверху одел, но сколько-то, может, с километр прошел, я понял, что я эту курточку взял зря. Уложил ее в рюкзак и сейчас шел, сел маленько отдохнуть. Очень много снега, тяжело идти. Но, как бы то ни было, идем гуляем к лесному домику. Хотя бы сходим, попьем чаек, отдохнем. Ведь у нас идут праздники. Всем приятного просмотра. Стою вот так вот на лыжах. С них никуда не схожу. Если, допустим, я вам сейчас покажу, я буду с них сходить. Вот они уже туда начали проваливаться. А если я с них встану, то хопа. Пожалуйста. Я говорю же вам, по самые бубенцы. Ну ладно. Я, конечно, не знаю, что у меня там творится у лесного домика, но я точно знаю, что там много снега. Я переживаю за крышу, которую мы строили нынче с вами, подсобный сруб. Здесь делали крышу, лишь бы там все было на месте. Переживаю я из-за того, что я посередине не поставил столб, который упирал бы в потолок, потому что на потолке там всего лишь брусок сотка на сотку. Снег, хотя и говорят, что он очень легкий, на самом деле он очень тяжелый. Ну ладно, все, маленько отдохнул, пойду дальше. Пока иду, покажу вам красоты. Вот это из леса Риткин след. Она выбежала и побежала туда по тропе. Честно сказать, я не знаю, как она бегает, но у нее вся пузо, все по самый спину все в снегу. Она у меня сегодня набегается, будь здоров, спать будет крепко.
добрался. Стоило мне этого немало, но я дошел. Жарко, вообще. Все равно кайф. Так, сейчас нам надо это все сделать красивенько. Правильно? Хотя кто-то скажет, что это бесполезная работа. Потом сам растает. Но нет. Я думаю, что надо почистить, чтобы все было опрятно, все было красиво. Давайте начнем. Опа. Вот и лопатка. Вот и лопатка. А гребу только до костра. Там вот где костер. И там где дрова, чтобы нам вскипятить чай. А потом, что огребать, я буду смотреть по мере надобности. Если где-то надо огребсти, я раз огребу. Пока что только здесь. Так, дорожка от домика до поворота уже готова. Теперь нам нужно вот тут все аккуратненько прогребсти. Вот эти вот, так скажем, импровизированные стулья, столик. Вот тот баклан надо откопать, потому что там на нем дрова колоть. И вот пробираться к той куче. Там лежат, если вы помните, у нас дрова. Так, столик чистеханек. Тут прям такой лед. Его, если расплавить, он будет, наверное, вообще красивый, такой лесной, сказочный. Тут все огреб. Костровище огреб. Следующий этап. Надо достучаться до дров. Прогребсти туда к воротам. Поставить лыжи, чтобы к ним снег не прилип, а то потом не отдерешь его. И все. Можно будет разжигать костерчик. Так, что у нас тут есть? Так. О, на месте. Ладно, это хорошо, идем дальше. Ну, в общем-то, все. Заходим сюда. Лыжи уже отрез тут поставил. Здесь мне особо дорожка не нужна, я ее сделал узенькую. Ну, а там все везде огреб. Теперь-то можно и костерком заняться. Все чистенько, все опрятненько, все окей.
Так, на розжиг, я думаю, мне хватит. Я их еще помельче пощелкаю. Сейчас разожгем. Теперь внимание. Хо-хо-хо. У меня все время тут не было бересты. Все-таки я дома захватил бересту. Сейчас будем разжигать. О! Да здравствует первый костерок 2022. О. О. Все, пусть разжигается. А курточка-то пригодилась. Тоскливо, когда ничего не делаешь, то сразу телу встает прохладно. Ладно, достаем запарничек, достаем водичку. Так. Не замерзла. Так, порядок. Сейчас согреем. Чайку запарим, попьем, отдохнем и полезем на крышу. Так. У нас там все кипит, все окей. Ладно, забираем. Опа. О, пар сразу. О, запах пошел какой. Иван-чай, он и в Африке Иван-чай. Ладно, сейчас запарится маленько. Опа. Так. Опа. Чай. Чай. С Новым годом, друзья! Всем крепкого здоровья! Пусть вас всех окружают только самые добрые люди. Всем приятного чаепития. Ну что ж. Чаю попили, пора поработать. Вот он наш фронт работы. Вот я о чем говорил. Видите, прогибается она маленько. Вот надо гребсти, мне надо как-то сохранить это дело до весны. А весной уже сюда начнем подставки делать. И у нас будет все крепко. Ну ладно, все. Залажу наверх и приступаю к работе. Хочу залезть от забора и туда, кверху. Все, я уже на заборе. Тут такой вид красивенький. Что на улья, что на лес. Все тут красиво, конечно. Там лес дремучий уже. Ничего не видать. Ладно, залажу, начинаю работать.
чуть-чуть. Проходим дальше. Опа. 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 Так. Опа. Во. Хорошо. По кругу сначала, сейчас все к центру, к центру, к центру. Лишь бы середина не провалилась. Самое страшное. Продолжаем. На этом все, друзья. Поработали отлично. Всю мы эту крышу с вами убрали. Теперь у меня душа на спокое. Но на улице чувствуется так, изрядненько начинает морозить. Я уже маленько согрелся. Ну, все это ерунда. Давайте, мне остается там все прибрать, все собрать, все убрать. На улице уже солнышко. Все за горизонт. Таков январский день. Пока еще день очень короток. Ну, в школе успеваем, столь успеваем. Все, друзья, давайте. Я вам желаю всем наикрепчайшего здоровья. Любите друг друга, прощайте друг другу. Будьте всегда добры. Еще один день лесного жителя прожит. Всем пока-пока.